Это ведущее, естественно, министерство, от которого зависит очень много. И сделано было очень много, предстоит сделать еще больше. Кадровые назначения в кабинете министров. Новых руководителей министерств финансов и Минэкономразвития представили коллективам. Все исследования диагностические будут заноситься в компьютеры, и все будут доступны для просмотра из любой точки нашей республики. Оборудование на 31 миллион рублей поставлено в медучреждения региона. Нацпроект здравоохранения автоматизирует рабочие места ингушских врачей. 29-летний житель сельского поселения Средние Очулыки Малгобекского района от полученных телесных повреждений скончался на месте аварии. ДТП со смертельным исходом. 2 крупные аварии произошли в регионе. Подробности в выпуске. Они сдадут их, там 20 рублей, 100 рублей. Неужели это 100 рублей дороже, чем человеческая жизнь? Их цель – канализационные люки. В столице орудуют воры. О труде тех, кто не думает о последствиях. Сюжет нашего корреспондента. За свои 94 года ветеран успел не только внести свой бесценный вклад, защищая Родину в годы Великой Отечественной войны, но и воспитать несколько поколений настоящих патриотов. Его имя бессмертно. Столетию со дня рождения Саварбека Аплиева Музей краеведения посвятил выставку. На канале Ингушетия Новости 24. Здравствуйте. В начале выпуска о кадровых назначениях в региональном кабинете министров. Новых руководителей Министерства финансов и Министерства экономики, промышленности и торговли Ингушетии сегодня представили коллективам. Указы о назначении Дмитрия Дармидонтова и Евгения Макаренко подписал глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов. Председатель регионального правительства Константин Суриков обозначил для новых министров основные задачи. Репортаж Зелимхана Калоева. Чтобы у вас хранился всегда бюджет, а лучше, чтобы доходы превышали расходы, чтобы был профицит. Пожелания, важные цели и задачи. Исполняющим обязанности министра финансов стал Дмитрий Александрович Дармидонтов, который в разные периоды работал на ответственных должностях в банковской сфере. До этого момента руководил направлением продаж финансовых услуг аппарата управления Почты России. Окончил Московский госуниверситет экономики, статистики и информатики. Ранее обязанности министра финансов исполнял Багаудин Халухаев. Вы скажете, я хочу поблагодарить Владимира Александровича за то, что он это время, мы с ним лично работали здесь, у меня кабинет у него находился, он меня в курс дела вводил, делился всеми проблемами. Это очень профессиональный человек, очень хороший специалист, поэтому я надеюсь, что он будет такой хорошей опорой и для Дмитрия Александровича, и для меня. Поэтому я хочу вас поблагодарить за работу. Продолжайте дальше трудиться на благо республики. На назначенца возлагают большие надежды. Главное, чтобы финансы отныне не пели романсы. В состав Кабмина Ингушетии вошел Евгений Николаевич Макаренко, который будет исполнять обязанности министра экономики, промышленности и торговли региона. Это ведущее, естественно, министерство, от которого зависит очень много. И сделано было очень много. Предстоит сделать еще больше. Задачи очень серьезные стоят перед этим министерством. Министерство профессиональное, сильное, коллектив молодой, который готов решать задачи. Евгений Макаренко окончил 2 высших учебных заведения – Томский государственный педагогический университет и Сибирскую академию госслужбы. До назначения на должность возглавлял ООО «Томпромтранс». В первую очередь я хочу поблагодарить главу республики Махмуда Али Макшариповича, государя правительства Исамила Юрьевича за высокое доверие, оказанное мне, назначение на этот ответственный пост. Я, в свою очередь, хочу сказать, что я приложу максимум усилий, чтобы оправдать данное доверие мне. Если, 2 слова о себе. У меня большой опыт государственной работы, это больше 10 лет, на всех уровнях власти. Это муниципальный уровень, администрация города Томска. Это региональный уровень, администрация Томской области. Также уровень федерального правительства. Я работал в Министерстве по развитию Дальнего Востока. Поэтому все ветви власти мне знакомы. Я начинал также с низов, с должности главного специалиста и прошел практически все ступени. Ранее обязанности руководителя Министерства экономики исполняла Ася Кацеева. Словом, у новых назначенцев впереди большой фронт работ.
Сейчас в Кабмине Ингушетии 6 министров с приставкой ИО. Все они назначены с испытательным сроком, и им необходимо показать эффективную деятельность на веренных участках. Проблемы известны, задачи обозначены. С новыми руководителями штурвала социально-экономическое развитие Ингушетии должно выйти на принципиально новый уровень. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24. Рабочие места всех ингушских врачей будут автоматизированы. В рамках реализации нацпроекта здравоохранения в медучреждения республики поставлено 26 единиц медицинского оборудования на сумму 31 миллион рублей, а также 600 компьютеров и другой вспомогательной техники на сумму 34 миллиона рублей. Кроме того, по словам министра здравоохранения республики, установлено оборудование для внедрения Центра обработки данных и архивирования медицинской информации. Об этом она рассказала в ходе совещания по реализации национальных проектов под руководством председателя правительства Ингушетии Константина Сурикова. Зарема Альянова заявила, что в следующем году в регион поступит еще больше оборудования, и каждое рабочее место в медучреждениях будет оснащено компьютерной техникой. Перед региональным Минздравом стоит задача создать автоматизированные рабочие места посредством внедрения медицинских информационных систем. В частности, инфосистема регионального здравоохранения будет включать в себя ведение электронной медицинской карты, централизованной базы хранения и обработки результатов диагностических исследований, управления потоками пациентов и ряд других функций. Каждый врач, каждое рабочее место должно быть оснащено компьютерной установкой, потому что уже вся бумажная работа должна быть исключена, все истории болезней, все учетные формы должны быть внесены в компьютеры. Кроме того, все диагностические разделы, которые есть в больницах, это рентген, это эндоскопия, компьютерная томография, все исследования диагностические будут заноситься в компьютеры, и все будут доступны для просмотра из любой точки нашей республики. На сегодняшний день в регионе ведется работа по установке программного обеспечения с тестовым запуском в конце марта 2020 года. Константин Суриков положительно оценил работу, отметив, что врачи и пациенты смогут экономить свое время, которое тратили на бумажную работу. Давайте сделаем выездное какое-то мероприятие на вашей базе, чтобы можно было продемонстрировать. Хорошо. Чтобы мы посмотрели вообще, как это работает, что это дает. Да, реально. Стажируйте докладчиков, кого-то из врачей попросите, чтобы они доложили и с точки зрения технологий, и с точки зрения, как это влияет на производительность труда. Ну, то есть мы должны реально увидеть работу. Да, мы должны реально видеть работу. Я понимаю, что когда новые технологии заходят, это же и финансовые средства экономят, и штатное расписание можно менять и так далее. Мы должны видеть вот не только удобство для населения. В продолжении темы. Строительство амбулатории близится к завершению в селе Троицкое. 100 посещений в смену и 60 койко-мест. Терапия, педиатрия, физиотерапия. Пациентов порадует и современное оборудование. 70% работ уже выполнены. Сейчас рабочие заняты внутренней отделкой здания. Новую здравницу возводят на месте старой амбулатории, которая прослужила местному населению около века. Стройплощадку посетила Диана Дударова. Ей слово. Еще несколько месяцев назад здесь только приступали к возведению стен, а сейчас мы можем наблюдать целых 3 этажа нового медицинского учреждения. От старого здания, конечно, здесь не осталось и кирпича. Новый объект здравоохранения обещает быть максимально комфортным для местных жителей, современным и оснащенным всем необходимым оборудованием. Это и 60 коечных мест дневного стационара, несколько кабинетов для терапевтов, педиатров, большое стоматологическое помещение, перевязочные просторные коридоры. Самый ожидаемый соцобъект села начали строить в октябре прошлого года. Строительные работы не прекращались ни на один день, а шум молотка и техники не умолкает и до сих пор. В новом здании предусмотрели все меры безопасности. Пожарная сигнализация, видеонаблюдение и 5 аварийных выходов. Сделано у нас много. Сделан пищеблок, сделаны практически все коммуникации, очистные сооружения, трансформаторная подстанция, установлена модульная котельная, полностью возведен каркас здания. Теперь здесь ведутся внутриотделочные и фасадные работы. Устанавливают окна, готовятся к монтажу кровли, уже залили бетон. Здесь трудится более 50 рабочих. Их силы одновременно направлены на все участки объекта. Так Лида Теряева завершает первый слой штукатурки, а уже через 20 дней закончит покрытие вторым.
Все нам предоставляют. Материал, шпакеля, все, что надо, все дают. К сожалению, болеть по расписанию не получится. Местным жителям в оказании медицинской помощи врачи не отказывают. Ой, хорошие врачи. Куда мне деньги? Геолокация не поменялась. Пока строится новая амбулатория, терапевт, педиатр, процедурный кабинет и регистратура временно разместились в ветхой пристройке рядом. Условия здесь стесненные, но врачи стараются угодить своим пациентам. Марта месяца этого года мы перешли в это помещение. Как вы сами видите, оно совсем не приспособлено. Но мы ждем, надеемся на новые лучшие условия. Сами жители не меньше врачей ждут открытия новой амбулатории. Однако благодарны, что временные трудности не сказываются на их лечении. Тесно, не тесно, но врачи наши справляются со всеми своими работами, с больными. В общем, долго терпеть неудобства не придется. Подрядчик, согласно проекту, должен сдать новое оснащенное здание амбулатории до конца года. В рамках проекта также будет благоустраиваться дворовая территория. Проложат асфальт, бордюры, разметки, посадят деревья, установят лавочки и освещение. Диана Дударова, Асхаб Билакиев, Новости 24. 2 человека погибли, 3 получили травмы. Накануне в регионе произошло сразу 2 крупных ДТП. По предварительным данным ГИБДД, причины аварий – элементарное несоблюдение правил дорожного движения, превышение скорости и выезд на встречку. Адам Гулоев разбирался. Осколки разбитого стекла и куски пластика еще напоминают о вчерашней аварии. В Яндере ДТП произошло около 19 часов по улице Орджоникидзе. По предварительной информации, водитель БМВ направлялся со стороны второй школы на большой скорости. Не справившись с управлением, он вылетел с трассы в обрыв к жилым домам. Машина несколько раз перевернулась. В результате ДТП пассажирка скончалась на месте от сильного удара головой, а водитель был доставлен с различными телесными повреждениями в травматологическое отделение ИРКБ. В одной из ситуаций там закрыта черепно-мозговая травма, тупая травма грудной клетки и брюшной полости. Ну, скажем так, в простонародье это ушиб, но все дело в том, что и сотрясение само по себе, это диагноз, хоть и легкая черепно-мозговая травма, но она может дать осложнение. И любой ушиб, наверное, заметили, он может и жидкость скопиться, и в плевральной полости, и в брюшной полости, и мы не имеем права отпускать таких больных, и надо наблюдать. Поэтому мы их госпитализируем, наблюдаем день, 2, 3. В то же время в республике произошло еще одно ДТП. На трассе Назрань-Мелгобек столкнулись 2 авто – ВАЗ-21-114 и ВАЗ-2109. В результате дорожно-транспортного происшествия с участием 2 отечественных автомашин ВАЗ-2114 и ВАЗ-2109 29-летний житель сельского поселения Средние Очулуки Мелгобекского района от полученных телесных повреждений скончался на месте аварии. Еще 3 граждан с различными травмами доставлены в ближайшее медицинское учреждение. Предварительно, со слов пострадавших, причиной аварии послужило совершение маневра «разворот с обочины в обратную сторону». Молодые люди за рулем часто игнорируют правила дорожного движения. Эта невнимательность вызвана либо неопытностью, либо безответственностью перед другими участниками дорожного движения. Сотрудники госавтоинспекции обращаются ко всем автолюбителям. Пожалуйста, будьте предельно внимательны и осторожны, соблюдайте правила дорожного движения, не превышайте установленный скоростной режим, не допускайте выезда на полосу, предназначенную для встречного движения, соблюдайте правила и очередность проезда светофоров и перекрестков. И, пожалуйста, подготовьте свой автомобиль к началу осенне-зимнего периода. Поменяйте резину на зимнюю, а также залейте незамерзающую жидкость в стеклоомыватель. Картина статистики ДТП в Ингушетии пугает. За 10 месяцев этого года в республике зарегистрировано 130 аварий, в которых погибло 44 человека и 210 получили ранения. Адам Гулоев, Магомед Балакиев, Новости 24. В труднодоступном районе Ингушетии обнаружен древний архитектурный комплекс и раннемусульманское кладбище. Его нашли специалисты Джейраско-Асинского природного музея-заповедника. Первый объект – 2 сигнально-сторожевые боевые башни, расположенные на скалистом гребне Кавказского хребта у слияния 3 рек на древней караванной дороге, идущей из Асинской котловины в восточную часть Грузии, Инкахетию. Предположительное время их строительства датируется 13-17 веками. Для более точной датировки объектов потребуется провести археологическое исследование. А вот раннее мусульманское кладбище с 9 мавзолеями обнаружено у слияния рек Гулхи и Бирхи. Вместе с ними найдено и расположенное в полусотни метрах от мавзолеев столпообразное святилище. В правительство Ингушетии уже направлены заявления о включении исторических сооружений в единый реестр объектов культурного наследия.
Осторожно, яма. Предупреждающие плакаты с таким содержанием уже впору вывешивать на улицах Магаса. Канализационные люки пользуются особым спросом среди столичных воришек. Краденые крышки вандалы сдают в металлолом, не задумываясь о последствиях. Ведь в темное время суток их отсутствие практически незаметно. Как борются с воровством администрации Магаса? Репортаж Зелимхана Калоева. Это можно назвать настоящей чугунной лихорадкой. Воровство крышек канализационных люков принимает угрожающие масштабы. В такую ловушку попадают и взрослые, но чаще дети. На этой улице в Магасе, которая выходит на центральную мечеть, зияющие дыры буквально на каждом шагу. И таких открытых люков и ливневок только на этой улице мы насчитали около 20. Дальше сбились со счета. Эта улица на окраине столицы хоть и не считается оживленной, но таких случаев в городе немало. И все бы ничего, только вот в один миг все может закончиться летальным исходом. А все из-за того, что кто-то на этом делает бизнес, ворует и продает крышки, не задумываясь о последствиях. Сказал бы тем людям, которые воруют эти люки, завтра могут оказаться там их родственники, дети, близкие, даже и знакомые. Ну, там, родня своя, семья. Они должны в первую очередь подумать о них, чем воровать. Вот они сдадут их, там, 20 рублей, 100 рублей. Неужели это 100 рублей дороже, чем человеческая жизнь? Их же вот это люки, они же по размеру делают же. Их же не так просто вот так кладут. Их же надо где-то изготовить, сделать, положить же. Неужели у них совесть нет? В среднем заворованный люк в пункте по приему металла дают до 600 рублей. Хотя это запрещено, некоторых ничего не останавливает. Мы провели эксперимент и позвонили. И первый же приемщик согласился забрать у нас люки, даже не поинтересовавшись их происхождением. Алло. Алло, салам алейкум, брат. Валейкум ассалам. Металл дачи идояш. Да, иду фыра, ну пьянта. Да, щеколюк дорогус чугунные. Мала мяха худеш и адрес хади асюк хатуагуш. Адрес асхати дон мяхаш уздиш. Ажа, короче. Примерно мала мяха худа, цалюк дес чугунные, вот старый хуливен цалюкш. От 300, короче, 600 штукш. Изыч махода. Кажется, таких людей совсем не интересует, что в один из открытых колодцев может упасть, например, их собственный ребенок. И смогут ли они, глядя в глаза родственникам, попавшим в коммунальную ловушку, сказать что-то вроде «это просто бизнес, ничего личного». машина, тем более халк более тихвали, машина чого зумдеш метгикс, ищемды баймах цишлохамды, исламдыкс. В сети интернет из года в год появляются фотографии самых разных случаев. То автолюбителей, угодивших прямо в яму, то душераздирающие кадры с теленком, которого чудом удалось вытащить. Там, где ходят люди, они стыдливо прикрыты деревяшками. Незначительное по меркам Уголовного кодекса воровство в Магасе приобрело масштаб стихийного бедствия. Люк возле 40-50, доголя вагвасти люкш. Бокал нах где дверцы лестычар именно. Мы лесты люкш бокал. А рехал дать приятно аж дать хавал люка. Я бят я тумбанчи фудили садлеш на бамбо шорт бамбо. Бокал той герой кезик наоборот отдох герой 20 люкш. Там, где нет большой нагрузки, вместо украденных чугунных люков монтируют пластиковые, но они, увы, недолговечны. Не везде выдерживают и бетонные. Проблема с кражей металлолома на контроле у исполняющего обязанности мэра столицы. Ее планируют решить за счет внебюджетных средств совместно с водоканалом. Глава Магасир, глава за поручение проверки визуально. По улице Нальгиева, по улице Базоркина. Кавалая, даже проспект Зязикова, такой жлюкш. Такой жардина, такой жлат, ждать или хат, балуха. Специально Бог без секса здесь шоу шабдатс. Каждый день 20 жлюкш. От селха ваха, Бог арабиаха, проверки таяс. 40 ледовки, 15 люки, уже 20. Одни закрывают, другие воруют. Замкнутый круг продолжается. Но так или иначе в администрации города заверили, каждая яма будет закрыта. Но надолго ли? Зелимхан Калоев, Магомед Даскиев, Новости 24.
В рамках всероссийской экологической акции «Сохраним лес» в Ингушетии посажено 750 деревьев. Напомню, всероссийская лесовосстановительная акция «Сохраним лес» стартовала в середине сентября по совместной инициативе Минприроды России и Рослесхоза в рамках национального проекта «Экология». За 1,5 месяца более 3 миллионов участников в 80 регионах страны высадили 35 миллионов деревьев. Акция объединила школьников, студентов, арендаторов лесных участков, представителей крупных промышленных предприятий, общественных экологических организаций. Всего на территории республики в рамках этой акции было посажено 750 деревьев. Из них 500 саженцев клена и ясеня посажено на 2 участках в Сунжинском лесничестве. В Магасе высадили 200 деревьев. Волонтерская кампания завершится 16 ноября в городе Севастополь. Цель кампании – высадить 30 миллионов деревьев по всей стране. Заданная отметка была достигнута 23 октября в Сочи. Защита персональных данных – важная и актуальная тема, о которой подробно говорили учащимся Центра образования Магаса. На встрече, посвященной информационной безопасности, проходившей в формате «Вопрос-ответ», школьники проявили активность. В качестве лекторов выступили специалисты управления Роскомнадзора. Дана Плиева расскажет. Вы должны отвечать, куда именно нужно обратиться за тем, если ваши права будут нарушены и использованы персональные данные. Значит, обращаться нужно в Роскомнадзор. Молодцы. С самого начала сотрудники Роскомнадзора решили немного изменить формат лекции, так что тема встречи, посвященная персональным данным, проходит в виде живого диалога, в котором школьники принимают самое активное участие. Небольшой тест, приготовленный гостями, позволяет ребятам понять, что такое персональные данные. Если друг или подружка захотят зайти на вашу страничку и попросят у вас логин и пароль, отдадите вы? Нет, совершенно. Несмотря на то, что вы все дружите, вы все друг друга любите, уважаете и доверяете, но тем не менее личная информация, она так и называется личная информация, которая содержит персональные данные. И ни в коем случае, конечно, нецелесообразно, не нужно передавать друг другу логин и пароль. Молодцы. Что же такое персональные данные? Это имя, фамилия, адрес, дата рождения. Проще говоря, это личная информация о человеке и событиях его жизни. Задать тот же вопрос наша съемочная группа решила самим школьникам, проверить, хорошо ли усвоен материал. Что такое персональные данные? Персональные данные? Персональные данные – это город, место проживательства, имя, фамилия, сколько тебе лет – это персональные данные. Обрабатывать, хранить или использовать личную информацию без согласия человека нельзя, но этим порой не грешат определенные интернет-злоумышленники. К тому же некоторые соцсети за использование личных данных ответственности не несут, рассказывают лекторы. Размещая какие-либо фотографии в социальной сети, не только ВКонтакте, вообще в любой социальной сети и в сети интернет вообще, задумайтесь, нужно ли это делать и не будет ли за этим следовать какие-то негативные последствия. Понимаете? Потому что их любой человек может скачать, использовать в своих целях, что-то туда добавить, что-то оттуда убрать и так далее. Существует очень много таких ситуаций было, и к нам в том числе обращались люди, когда были скачаны фотографии, переделаны и опубликованы в социальной сети. Поэтому будьте осторожны. Впрочем, у многих школьников возникли вопросы, как бороться с мошенниками в соцсетях. Каждый раз на телефон присылают сообщения, разные вопросы присылают, и у меня деньги отбирают постепенно. Как от этого избавиться, я не знаю. Они ответили, что нельзя скачивать фальшивые приложения, чтобы они не забрали у тебя деньги. Моя тетя тоже так случалось. Заказала наушники, кажется, там деньги у нее сняли с телефона, а ничего не прислали. Бывает, что такие хакеры, которые заходят в твой аккаунт, заходят и сразу же начинают взламывать. При этом надо обращаться к сайту, который нам объяснили. А что за сайты? С Госдумы они сказали обращаться к ним и все выдавать будут. Главное к ним обратиться. Вы пишете причину. У меня взломана страница. Или же про меня пишут даже, как мальчик сказал, такую информацию там распространять. Или же создали какую-то вторую страницу, мою фотографию поставили. Это там есть обмен информацией. То есть здесь идет процесс диалога с владельцами этого аккаунта, то есть ВКонтакте. Если нет реакции, если ваши данные, у нас был такой случай, обращайтесь к нам.
Неспроста на лекцию педсостав пригласил школьников 6 и 7 классов. Сейчас, в век информационных технологий, аудитория интернет-пользователей становится моложе. Но многие из них не владеют этикетом, то есть правилами поведения в сети, уверены сотрудники Роскомнадзора. Конечно, это очень важно обращать внимание и не один раз к этому вопросу возвращаться. И ставить, наверное, вот как сегодня здесь было поставлено вот это мероприятие в форме диалога. Не так, чтобы просто прочитали там лекцию, да, и ушли, а так, чтобы дети были активными. Следующую лекцию в Центре образования планируют провести уже с учащимися старших классов. Тут подробно расскажут, что неправильное поведение в сети может привести к уголовной ответственности. Дана Плеева, Магомед Дидигов, Новости 24. С 3 по 10 декабря россияне могут принять участие в 3-м всероссийском правовом диктанте, приуроченном к ежегодному празднованию профессионального праздника юридического сообщества. Диктант можно будет написать в режиме онлайн из любой точки мира на сайте юрдиктант.рф. А 6 декабря на региональных площадках в 12 часов по местному времени состоится очное написание диктанта. Его могут написать все желающие с 14 лет. Акция проводится с целью популяризации юридической науки и повышения правовой грамотности населения. Человек-эпоха – пример для подражания. Со дня рождения полковника, ветерана Великой Отечественной войны Саварбека Плиева исполнилось 100 лет. В Музее краеведения на этой дате приурочили выставку. Вековой юбилей Саварбека Плиева торжественно отметили в Таргиме на пограничной заставе, названной в честь выдающегося офицера. Все подробности в репортаже Светланы Томовой. Ингушетия всегда славилась достойными сынами и дочерьми. Одним из таких был и Саварбек Плиев, защитник Брестской крепости и участник Курской битвы. К его 100-летнему юбилею в Музее краеведения проходит выставка, на которой представлены его награды, грамоты, фотографии и вырезки из газет, где написано о его подвигах в годы Великой Отечественной войны. У нас в хранилище музея есть папки на каждого участника Великой Отечественной войны, представлены у нас на стендах и режи отсутствующих. И вот из этой папки у нас в самой выставке представлены фотографии с Плиевым Сафарбеком Марсаевичем, его наградные листы, также вырезки из газет и некоторая личная информация в виде автобиографии и многое другое. Родился Саварбек Плиев в 1919 году в селе Плиево. После окончания военного училища пограничных войск НКВД имени Кирова в городе Орджоникидзе был направлен в Западный пограничный военный округ заместителем начальника пограничной заставы. Спустя несколько месяцев Саварбека Плиева назначили начальником заставы 17-го краснознаменного пограничного отряда. Он встретил войну молодым лейтенантом и принял участие в первых же приграничных сражениях с агрессором, участвовал в обороне Бреста. Он был одним из офицеров, который защищал нашу родину на границе, именно близко к Бресту. Он сам преподавал в Бресте в училище в то же время, был сотрудником крепости, но в то же время он руководил пограничной заставой учебки. Учебная пограничная застава, где готовили низший уровень офицеров, то есть сержантов, старшин для всей Брестской области. И войну он встретил одним из первых. За время войны Плиев был ранен 5 раз, в том числе 1 раз в голову. Победный май 45-го встретил уже командиром батальона. Мужественно комбат стал кавалером 2 орденов Боевого Красного Знамени, 2 орденов Красной Звезды, а также ордена Отечественной войны 1-й степени. Вдова ветерана бережно хранит личные вещи и фотографии, сохранившиеся дома. Особо дорог Лели Плиева его любимый военный китель, увешанный многочисленными наградами. Его она передала в дар Музею краеведения. Когда снайперы сидели, сзади их стреляли, и он через обошел оппозицию, он разбил. Это все разбил он. У него был командир полка, у них был комаринец, и он наградил свою груди снял и красную звезду ему приклеил. А я напишу тебе на твою звезду рапорт, а я свою сниму и твою повешу. Вот так он получил эту звезду.
Из поколения в поколение передаются обычаи и традиции пограничной службы, в которых заложены принципы памяти и поддержки сослуживцев, отдавших свои жизни за мир и спокойствие на нашей земле. Военнослужащие, офицеры, кадеты и школьники стройными рядами выстроились на плацу пограничной заставы в Таргиме. В торжественной обстановке отметили столетие со дня рождения героя войны Плиева Саварбека Ларсаевича, чье имя носит застава. В пограничном управлении по республике Ингушетия не было такого пограничного отделения, которому было бы присвоено имя героя-пограничника. Поэтому хотелось бы также отметить и выразить слова благодарности всем, кто инициировал, принимал участие и проводил работу по присвоению имени полковника Плиева нашему отделению. Память и подвиги Саварбека Плиева в годы Великой Отечественной войны навсегда останутся в сердцах многих людей. Он был человеком чутким и отзывчивым, который в жизни старался не обидеть родных и близких ни словом, ни делом. Не стало Саварбека Плиева в 2013 году. За свои 94 года ветеран успел не только внести свой бесценный вклад, защищая Родину в годы Великой Отечественной войны, но и воспитать несколько поколений настоящих патриотов, для которых командир Плиев стал примером на всю жизнь. Светлана Томова, Майрбек Миржоев, Новости 24. Золото и 2 серебра завоевали наши земляки на открытом турнире по настольному теннису среди незрячих и слабовидящих, который прошел в Чеченской Республике. Соревнования приурочили к Международному дню слепых, он отмечается во всем мире сегодня. В турнире приняли участие 12 мужчин и 7 девушек из разных регионов СКФО. Ингушетию на соревнованиях представляли 6 участников. По итогам соревнований наши ребята заняли призовые места в индивидуальном зачете. Среди мужчин победителем стал Хусейн Плиев. Серебро у Алисхана Ганиева. Среди девушек призовое место заняла Роза Галаева. Она стала серебряным призером турнира. Наш выпуск на этом завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.